Каждый по-своему приходит в мир проектирования дорог. Директору института Ливану Марковичу Алибегашвили это, видимо, было написано на роду. Он родился на военно-грузинской дороге в поселке городского типа Казбеги с видом на одну из самых знаменитых вершин Кавказа – Казбек. Но если у человека есть характер, то он и в юности характер. И Ливан поехал в Ленинград. Там учились его родители, врачи по специальности. Там 100 вузов, там будет что-то выбрать и для себя. Пока выбирал, пока его выбирали, кончилось время сдачи документов. Уже к вечеру последнего дня он доехал до ЛИСИ, Ленинградского инженерно-строительного института. И то ли был недобор на автодорожном факультете, то ли кадровичка обратила внимание на плотный ряд пятерок в аттестате, но попросила присесть, пока она проконсультируется с ректором. Спешить было некуда, и Ливан присел. А ректор захотел поговорить с абитуриентом из Казбеги. И студенческая жизнь Ливана началась беседой с академиком Баженовым. Да и все преподаватели оказались корифеями дорожного строительства, плохо учиться у которых было просто невозможно. И потому у ЛИСИ Ливан кончил с отличием, а дружбу с однокурсниками пронес сквозь всю жизнь. Отличники могли выбирать, куда поедут по распределению, и предложения были прекрасные – Ногинск, Воронеж, Петрозаводск. Но он ждал вызова из Грузии. Он хотел вернуться на родину, а вызова все не было. А пока он ждал, все хорошие места были разобраны, и осталось только Термес на границе с Афганистаном и Сарытаж на границе с Китаем на Памирском тракте, куда он ехать никак не собирался. Но ему было сказано, что поскольку он поступал на общих основаниях, то он поедет туда, куда ему предлагают, или расстанется с дипломом. И тут слово взял любимый преподаватель, завкафедрой Борис Григорьевич Корнеев, и сказал, что очень жалеет о том, что никогда не был на Памирском тракте. И Ливан поехал в Сарытаж. Судьба. Вместо военно-грузинской дороги – Памирский тракт. Вместо Крестового перевала – Талдык и Катынар. Контраст двух уровней жизни – ленинградской, студенческой и сарытажской – конечно, ошеломил, но Ливан выдержал. Построил несколько мостов, убирал оползни и лавины, вытаскивал колонны автомашин, застрявших в снежных заносах. 3 года, которые он должен был отработать по месту направления, он отпахал, но потом перевелся в Волжский филиал Гипростроя, оттуда во Фрунзенский автодорожный техникум, заманивший квартирой, летним отпуском и возможностью читать лекции, чем он увлекся не без влияния ленинградских мэтров. В техникуме читал лекции по изысканию и проектированию автодорог, сам того не подозревая, став учителем таких своих будущих сотрудников, как Дышлюк, Латынина, Кокинос, а в 1973 году его вызвали в родное Министерство автомобильного транспорта и дорог и предложили сменить техникум на Кыргыз-Дортранспроект в качестве главного инженера. Надо было быть благодарным за оказанное доверие, но промолчать было тоже нельзя. «У меня большой недостаток», — признался Ливан Алибегашвили. «Я занимаюсь альпинизмом, поэтому отпуск летом». «Действительно», — согласилось начальство, — «это нехорошо. Как же так, солидный человек, и вдруг...» «Впрочем, идите, будем думать». Думали полгода, и все повторилось. Нехорошо, не солидно, но разговор о времени отпуска не возобновлялся, и Ливан согласился. С годами поступил в аспирантуру, но диссертации не писал, некогда. Да и зачем? Институт его диссертация, а печатные труды, статьи его и его молодых сотрудников в престижных изданиях законодателя дорожного искусства на пространстве стран СНГ «Кредо-диалог». Его личной второй составляющей всегда был и останется альпинизм. Мастер спорта, почетное звание «Снежный барс», призер всесоюзных чемпионатов по альпинизму, председатель Федерации альпинизма Кыргызстана.
Побывал на всех выдающихся вершинах Советского Союза, за исключением родного Казбека. Что делать? Нет времени. Теперь его хватает только на майские альпиниады, да еще на поездки на близкие по духу конференции проектировщиков, которую проводят в Москве объединение «Кредо Диалог». А это тоже своего рода альпиниада. Собираются сотни ведущих специалистов проектно-изыскательских организаций из крупнейших городов России, стран СНГ и Балтии. В этом году институт был представлен целой делегацией, активно выступившей по всем номинациям. Занятная параллель. Альпинисты Киргизии на первенствах страны занимали третьи, вторые места. Точно так же проекты КДТП занимали на конкурсах «Кредо Диалога» третьи, вторые места. Но то, что не удалось сделать альпинистам, удалось дорожникам. Первая премия в номинации «Дороги» 4-го конкурса производственных проектов СП «Кредо Диалог». И, конечно, мое любимое кругосветка – это пик революции, 26 бакинских комиссаров. Но там было настолько все как-то
необычно, красиво, хорошая компания, хорошие люди. Столько было, не только было горовосхождение, не только хорошая вершина, там, изумительные природа и так далее, но именно вот там и туристская, будем говорить, часть, и чисто вот такая взаимоотношения между людьми. Ну, это была вот такая самая светлая, если можно сказать, экспедиция или восхождение. Хотя, если сказать так честно, конечно, каждая из гор, каждое восхождение, оно, безусловно, ну, это как общение с человеком. Чем с большими людьми ты пообщался, тем больше ты, как говорится, для себя, особенно если это хорошие люди, они на тебя воздействовали, они тебе что-то дали, того, чего у тебя раньше не было, там, и так далее. Также и с горой. Каждая гора, какая бы она ни была, это знакомство, как знакомство с хорошим, светлым человеком. Это заряд какой-то, это определенные впечатления. То есть ты с ней тоже, ну, общаешься, не просто вот лезешь, там физическая нагрузка и все. Монолог, это диалог. Да, совершенно верно. То есть ты после каждой горы уходишь обогащенным, вот я так считаю. И это радость. И потом вот эти горы, они потом зимою или там, когда ты не можешь вырваться в горы, они даже снятся иногда по ночам, особенно перед сезоном раньше, вот уже, как говорится, ну, организм настроен на этот был биоритм, и каждую весну уже чего-то ждешь, что ты снова пойдешь в горы, что ты снова будешь с ними общаться, что они опять тебе что-то дадут. Ну, в общем, вот что я хочу сказать. Я думаю так, горы как и люди. То есть к хорошим людям все-таки. Хотя, нет, тут, видишь, много и хороших людей ведь погибает. Но, значит, они не нашли чего-то, не смогли с горою, ну, как, найти общего языка, если можно так сказать. То есть, но я думаю, что... Нет, наверное, я не прав. Я хотел сказать, что к хорошим людям горы относятся по-хорошему. Но это неправильно. Нет, это я неправильно сказал. Ну, я не знаю. Значит, видимо, вот, значит, так это было нужно. Значит, ты не сумел с этой горой найти общего языка. Потому что горы это, как и земля, я считаю, это живой организм. И все в природе взаимосвязано. И если гора тебя не приняла, гора тебя отбросила, значит, в чем-то ты ей не подошел. Или она тебя отвергла, не приняла. Что-то, значит, в твоих действиях что-то было не так. И я, ну как сказать, ну опять, может быть, это не стоило говорить, это слишком интимно, но я хочу сказать, что, в общем-то, конечно, каждый человек, когда идет в горы, он испытывает какое-то чувство все-таки страха. Надо отдать это. Не знаю, может, есть такие люди, которые ничего не боятся, и вот любая гора нипочем, я не знаю. Вот, может быть, таких людей зачастую
Горы не любят хвастунов. Горы не любят тех, кто их не уважает и относится к ним пренебрежительно. Вот я так считаю. То есть я перед каждой горой именно, обращался, я не знаю, я не скажу, что я такой верующий, хоть я крещеный, там все, я в Бога верю, но я не хожу в церковь, я общаюсь, как говорится, стараюсь общаться с Богом напрямую, без посредников. Может, я не прав, опять же, я не знаю. Но это так я. И перед каждой горой как-то, особенно вот, когда уже стал старше, когда, как говорится, уже горы пошли хорошие, я всегда просил, как говорится, я не знаю, у Бога, у судьбы, у горы, милости к себе, вот, чтобы она меня пустила, чтобы я смог на нее подняться, чтобы у меня было достаточно сил, и чтобы я, то есть я никогда не относился к горам неуважительно. Вот поэтому, может быть, поэтому и судьба миловала, хотя много было случаев, когда это вот то, что я назвал, это не все. Я помню, как на Победе меня Стас один раз вытащил, второй раз мама Сали Сабиров вытащил. Тоже я летел в сторону Китая. Привет, мой друг, вот снова я к тебе. Оставил позади версты и границы, оставил кучу очень важных дел. Пусть эта куча малость попылится, ты знаешь, я тебя увидеть рад. Рад, что от жизни ты не делаешься злей, рад, что щадит тебя твоих годов пора. Лишь морда шире, да живот круглее, дружище, ты заваргай покрепче чай. За 1000 верст вот я опять к тебе примчал. Я на неделю сбросил все дела с плеча, и вот я здесь, ты заваргань покрепче чай. Мы 1000 лет не виделись, кажись. Давай почешем языки за жизнь. Ну как тебе живется, расскажи. Мы 1000 лет не виделись, кажись. Затем кухонный веселый трёп. К чему проблемы головы морочить? К чему нам знать, кто что и где огреб? Кто за кого и перед кем хлопочет? Мы лучше за друзей нальем по крохе, за жизнь, что в черно-белую полоску. Судьба нас катит по земле горохом, и голоса друзей уже лишь отголоски. И мы с тобой немножечко не те. Хорошим другом стал диванный плед, с макушек причесон пооблетел. Вскачь промелькнула 30 лет. Дружище, ты заваргай покрепче чай. За 1000 верст вот я опять к тебе примчал. Я на неделю сбросил все дела с плеча, и вот я здесь, ты заваргань покрепче чай. Мы 1000 лет не виделись, кажись. Давай почешем языки за жизнь. Ну как тебе живется, расскажи. Мы 1000 лет не виделись, кажись.